Ребят, смотрите, это стик Micool Mego 1. Я его только-только снял с обзора, вернее, ну да, с обзора, с тестов. И не зря здесь рядом стоит KM9 Pro Max, и не зря тут стоит один TV Box X, скажем так, за самим этим стиком. Давайте вот сразу комплект отстреляем. В комплекте удлинитель вот такой вот HDMI, да, вот такой вот пульт. Google пульт, кастомизируемые 4 кнопки с голосовым поиском и с инфракрасной опцией дополнительной, где можно кастомизировать некоторые кнопки для управления телевизором, звуковой панелью, либо ресивером. Есть кабель питания, кстати, сразу говорю, работает от USB телевизора, по крайней мере на моем TCL 805, который мы сейчас разыгрываем среди наших подписчиков, вон он там стоит, да, там далеко. В нем есть USB 3, и питания в принципе хватало. При том, что на самом стике смотреть-то нечего. У нас тут кроме USB-C и самого HDMI ничего нет. Вот стик вот имеет такой формат, и при этом это Realtek 1325. Realtek 1325 полноценный. Это не Rocktec GB1, у которого 1315. Это Realtek 1325 полноценный чип с адаптивным HDR, с Netflix, с DRM-L1, со всеми, скажем так, на всех борщах, как мы это называем. При том, что через Type-C можно работать с вот такими вот удлинителями, которые можно делать хаб, можно подключать USB LAN, да, там, и все остальное он будет работать и подключать, например, вот такие вот SSD-шники. Они тоже будут работать, мы тоже это сейчас потестируем в самом обзоре. Но что сделала компания Micool? Это по сути не Micool, это Skyward, во-первых, а во-вторых, это тот же самый KM9 Pro Max, только в формате стика и без USB. Это абсолютно то же самое. А это тот же самый Rocktec GT1, либо Nexon X12 в Украине. Это все та же самая платформа без Dolby Vision на HDR10+. Абсолютно идентичный. Все тесты вы сейчас увидите, и объемного звука, и, конечно, мы потестируем все его там возможности работы стриминга, но я вам скажу так, это стриминговый стик с формулой памяти 2/8. Тут особо ничего интересного не было бы, если бы не стик с искусственным интеллектом, да, на 1325. А здесь есть и AI-SAR, вот так вот, да, там уже выговорить, хрен выговоришь, и AI-PQ. AI-SAR это апскейлер, AI-PQ это оптимизация изображения, там, контраста, яркости и всего остального. И все это этот стик может. При том, что он нормально работает. Здесь Google TV 12 стоит. И казалось бы, у меня было сначала, знаете, как скепсис. Скепсис был по поводу того, смогут ли они сделать охлаждение. Я уверен, что если его там 8 часов прогонять, он закипит. И многие начнут на него кипеть, колхозить, скажем так, охлаждения. Но у меня очень большой вопрос в целесообразности его покупки. Потому что, по сути, за его цену на Алиэкспрессе можно взять вот такой вот GT1, это полноценный TV-бокс. Если вы хотите прятать что-то за телевизором, то возьмите его, прилепите к чертовой матери за телевизор. Но это уже решать вам. Наша задача сейчас перейти, посмотреть, сколько он стоит, конечно же, провести полные тесты, а потом сделать выводы. Переходим. Ну, конечно же, стоп. Подписались, нажали колокольчик. Все, переходим. А начнем мы, конечно же, с Алиэкспресса. $53 этот стик вышел. Это Mego 1 2025 с Google, Netflix, Dolby Audio, RTD 1325 процессор, кстати, с HDR10+, но формулой памяти 2/8. Что было не сделать 2/32, непонятно. При том, что, откровенно говоря, стик такого вот на процессоре 1325, они на менее мощном процессоре, допустим, Skyward на 1315, и то в формате стика не смогли нормально охлаждение сделать, чтобы не тротлило. Давайте посмотрим, что на этом получится. Есть Chromecast встроенный, есть тут, кстати, о чем они не пишут, здесь есть AI-SAR Super Resolution, то есть вот этот вот II Super Resolution, да, а есть тут даже разные, что с геймпадом продают. А зачем с геймпадом? Они что, бахнулись вообще на нем играть? Это жестко, конечно, это жестко они. Ну, в общем-то, заявляют про то, что здесь есть 2 гигабайта DDR4, 8 гигабайт памяти, Android 12, системные языки, а больше ничего не заявляют. Dolby Audio, HDR10+, AV1, я это и без вас видел. Mali G57, ладно уже там, черт с ним. Ну, знаете, что интересно? Вот здесь мне интересно, на Android TV Guide посмотреть. Widevine L1 есть, AI-SAR, AI-PQ есть, это я уже увидел. Это все та же самая платформа HPR3, только B1325 4K. Разница лишь в том, что это формат стика.
тот же самый Skyward, ничего отличного, знаете от чего? От того же самого, например, Rocktech GT1, только там USB-шки есть, от того же Nexon X12, который продается в Украине на той же самой платформе, вот HPR 3A1325, это говорит, это полный TV-бокс, а Б это TV-стик. Тот же самый процессор, те же самые возможности, все то же самое, только смотрите, $53 этот стоит, либо взять, допустим, Google TV 12, Realtek 1325, Rocktech GT1 за 46. Но это welcome бонус, хорошо, с welcome deal можно за $53, те же самые за 52 взять GT1. То есть то же самое, только это будет полноценный ТВ-бокс с более лучшим охлаждением. Вот думайте сами. То есть я должен вам об этом сказать, что такое есть. Потому что в Украине на Nexon можно взять его вообще за 2790 гривен, примерно то же самое. Но с промокодом Технозон, если вы в Украине, это будет со скидкой еще и в подарок. Вы получите Nexon максимальный на 6 месяцев и Sweet TV максимальный, и Sweet TV L на 6 месяцев. То есть, а теперь посчитайте выгоду. Либо взять стик, если вам хочется формат стика, берите, но потом у всех возникает вопрос, а работает ли там USB? Да, работает с помощью вот таких вот адаптеров. Либо сеть внешнюю и начинают тулить. Но сеть здесь все равно не будет больше, там, даже через адаптер больше 150-200 мегабит, потому что там USB-C 2, да, там на Type-C. Ладно, ссылки в описании под видео на все, что я наговорил. Подписываемся, нажимаем колокольчик, поехали тестировать сам по себе стик. И тут мы с вами видим стандартный Google TV интерфейс. Каналы рекомендаций, все, тут мы видим Мегуго. Если мы пойдем с вами в настройки, вот давайте, чтобы вы понимали, что это действительно этот стик. Давайте опускаемся, система, об устройстве. И мы видим опять модель UHD Google TV Stick, версия 12. Опять же пишут вот этот вот момент, как в тех же самых Rocktech GT1. Если говорить уже там о мультимедийных возможностях, давайте сразу Netflix. Netflix у нас будет работать 4К, HDR, с Dolby Atmos. Вот вы видите вставочку, включается, все хорошо, вообще не вопрос. То есть к Netflix вопросов нет, как в принципе и к YouTube. Дикая река 4К воспроизводится, опять же на вставке видите, воспроизводится в AV1 кодеке за HDR10 с 0 дропов, фактически он неплохо все это дело воспроизводит, как и допустим HLG формат VP 9.2, 4К 60 FPS будет тоже отлично воспроизводить в HDR, при том, что здесь у нас YouTube работает и с ускорением воспроизведения, то есть можно ускорять и воспроизводиться. У YouTube вообще вопросов нет. Хорошо, отпустим. Работает все стриминговые сервисы, которые только можно, если там посмотреть, допустим, тут есть DRM L1 и в принципе OTT сервисы, IPTV сервисы, это, кстати, высокобитрейтные Full HD каналы, они спокойно переключаются без задержек, без каких-то проволочек, ничего не подвисает. И также фильмы на каких-то стриминговых сервисах тоже работают отлично. То есть мы с вами имеем больше стриминговый стик. Можно ли играть офлайн? Сейчас проверим. Стриминговый стик, у которого есть автофреймрейт. То есть если вы хотите стик формат на Realtek, то да, это неплохой вариант. Смотрите, автофреймрейт, все частоты, и плюс это еще не все. У него есть переход, вернее автофреймрейт без ухода в черное, то есть VRR QMS так называемый. Вот, пожалуйста, только с плавным переходом, но ваш телевизор должен поддерживать. Без плавного перехода есть AISR, это ИИ супер разрешение, то есть это апскейлинг до 4К. Вы видите сейчас вставочку, пожалуйста, этот тоже стик отрабатывает отлично. И есть AIPQ, это фишка, которая спокойно у нас отрабатывает, допустим, кадр за кадром четно, ну, вернее, не знаете, как там, контраст, цветность, яркость, то есть оно регулирует кадр за кадром. Играть, конечно же, на таком стике абсолютно нельзя, то есть, 2/8 перегрев, это будет обеспечен 100%. Насчет офлайна, давайте попробуем офлайн. Стик может читать, либо не может читать. Вот сейчас включаем к нему SSD-шку, давайте, вот SSD-диск наш. Включаем, перезагрузится, не перезагрузится, хватит питания, не хватит, сейчас посмотрим. Не перезагрузился, ладно, хорошо.
Читает он NTFS, видите, exFAT не прочитал, написал проблемы с накопителем, exFAT не читает, сразу говорю. Плюс, если проигрывать с внешнего жесткого диска, ну, мы играли высокобитрейтный LG New York 4K, LG Barcelona, с HDR тоже отрабатывает неплохо. Ну, давайте, все еще зависит от переходника, вот, пожалуйста, пошло. Даже несмотря на то, что здесь USB 2.0, USB Type-C 2.0, вот такие вот высокобитрейтные файлы и видео спокойно отрабатывают. Вы тоже видели вставку, что LG New York 4K с HDR включается. По поводу звука. Через HDMI можно передать и Dolby True HD, пожалуйста, работает. Кстати, хочу от себя добавить, что через Dolby True HD здесь и Dolby Atmos ходит. DTS HD Master Audio работает без вопросов, пожалуйста, тоже отрабатывает. Простой DTS, само собой. Dolby Digital Plus отрабатывает. Давайте смотрим. Есть Dolby Digital Plus и даже Dolby Atmos. Ну, мы его видели еще в Netflix. Dolby Atmos спокойно тоже включается, работает и детектится оборудованием, которое его может увидеть. То есть, опять же, с точки зрения мультимедиа, данный стик очень даже неплох. Что касаемо, допустим, остальных фишек, ну, допустим, сертифицированных, можно ли здесь, например, давайте делать скринкастинг, да? Давайте начать трансляцию. Ну, давайте мой там Google Music мы затранслируем. Пожалуйста, транслируется. Смартфон транслируется, Google Cast работает, тоже без каких-либо вопросов. И тут еще очень интересен момент голосового поиска. Ну, давайте попробуем Google Play Store открыть. Google Play Store. Google Play Store у нас открывается. Можем, кстати, здесь, ну, это мы и голосовой поиск с вами проверили по факту. Давайте. AIDA 64. Пожалуйста, устанавливаем AIDA. Давайте еще Analyty установим, проверим сейчас сетевые возможности. Analyty. Ну, аналитик так аналитик, но все равно это отрабатывает нормально. Устанавливаем тоже Analyty. В принципе, у меня как бы вопросов к стику минимальное количество. Смотрите, все устанавливается. AIDA 64 установилась. Давайте пойдем посмотрим на аппаратные возможности, вернее, на аппаратные составляющие Skyward Digital, Realtek 1325, 2/8, центральный процессор Cortex A55 по 1,7 ГГц, за отображение отвечает Mali G57 с 4К интерфейсом, ну и сеть, само собой, сейчас будем проверять. Android 12, доступа к температуре, конечно же, нет. Ну и по кодекам мы видим, что у нас есть, в принципе, AV01, это аппаратный Realtek, EAC3 Realtek-овский, да. У нас есть AVS2, есть VP9.2. В общем-то, полный стандартный набор аппаратных кодеков есть. Давайте пробуем 5 ГГц Wi-Fi, конечно же. Спокойно отрабатывает больше 370 мегабит, 380. Подожди, 400 будет, что ли? Подожди, для стика очень неплохо. 398, но опять же не забываем, это не Mikul, это Skyward. Это все тот же Skyward, славно известный, который уже там доказал свою эффективность. 400 на 285. Давайте 2.4. Вот я могу вам сейчас сказать, уже зная платформу, что здесь Wi-Fi 2.4 ГГц будет однозначно где-то под 200 мегабит. Ну, может чуть меньше. Я вам серьезно говорю. Сейчас посмотрим. Смотрите, оно подключено. Идем в Analyty. Вот я сейчас на 2.4 ГГц. Идем в Analyty. Давайте стартуем. И что мы получим? Насколько я прав? Интересно, давайте. Ну, пошел разгоняться. А вот все, а вот смотрите, а вот в формате стика на такой платформе мы получаем 80 мегабит. А в формате ТВ-бокса мы получаем тут до 200 мегабит, например, на Wi-Fi 2.4 ГГц. То есть тут вопрос именно в таком моменте. Но это все равно очень хороший результат. Для 2.4 очень неплохо. Очень неплохо. При том, что у нас сам по себе ТВ-бокс оснащен пультом. Да, это так называемый Google пульт, у которого можно настраивать, смотрите, пульты и аксессуары, дополнительные кнопки на пульте DU для управления инфракрасными опциями. Например, мы можем с вами установить телевизор по умолчанию для управления, либо, например, саундбар, либо AV-ресивер. Вот, пожалуйста, у нас есть громкость, питание, источник сигнала. Мы можем здесь перепрограммировать под какое-то внешнее устройство. В целом, очень-очень неплох ТВ-стик. Работает, смотрите, работает мягенько. В основном
Да, он теплый, это говорит об нормальном отводе тепла, но я вам скажу, возможно, да, там кто-то начнет к нему колхозить еще охлаждение. Сам по себе стик очень неплох. Греется ли он? Возможно, греется, потому что я на ощупь чувствую, что он прям горячий-горячий. Колхозить или нет? Работает. Я его тестировал, смотрел киношки, все хорошо, а уже там вам выбирать, что с ним делать. Переходим и делаем выводы. В качестве выводов скажу, как моноустройство неплохо работает, есть сомнения в длительном использовании по поводу перегревов, это я чисто свои сомнения говорю, а в целом он оправдал мои ожидания и выполняет все заявленные функции. Но если брать мое, скажем так, экспертное мнение, надеюсь оно экспертное для вас, то я бы брал бы Rocktech GT1, либо Nexon X12 в Украине, если вы живете, то же самое, за те же самые деньги, только в формате полноценного ТВ-бокса. Ну а там уже решать вам. С вами был Бабл на канале Технозон. Пока.